цветочек, сок, березовый глоток. Тишины послушать волю, по тропинке в лес густой. Поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занос века. Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь, для других занос века. Вот мне еще годочка у кукушки поспрашать, про любовь свою девичью на ромашке погадать. Ключевой воды студеной, соток свежего ветку, в чистом поле темной ночью в небе звездном. Uy, di na. Bukas na lang. Bukas na lang. Umuwi na ba si Monique? Hmm. Oo. Oo, okay ka lang diyan? Sure. Nakapag-usap naman kayo? Oo. Oo, kasi ikaw yung talaga yung nasa gitna. Hindi siya nagsabi. Pero ano naman rin kasi na dapat talaga, yung bata yung nagsabi sa magulang. O di kaya kahit man lang isa sa mga kapatid ba, dapat may isang nakaalam.